our Southgate school, they have a Russian language week. We have a group of children who can speak Russian, and now they want to show you how good they can speak Russian, and they represent how good they were learning Russian at our Russian language club on Thursday. Hello, my name is Vika, and привет, имя Вика, and today I'm going to be learning how to say hello and bye-bye. Привет, пока, привет, пока. And I also will be learning you how to count in Russian to up to 10. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Еще раз. Один. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. I will teach you how to say colors in Russian. Red, yellow and green. Красный, желтый, зеленый. Repeat, please. Красный, желтый, зеленый. Красный, золотой, зеленый. We have been learning poems about winter. Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. И под утро снегом поле запелело, точно пеленой все его одело. Зима, крестьянин торжествуя на дровнях обновляет путь. Его лошадка снег почуя плетется рысью как-нибудь. Сергей Есенин, белая береза. Белая береза под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежную каймой распустились кисти белой бахромой. Сквозь манистые туманы пробивается луна. На печальных полянах лёд печальный свет она. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенки, спи, елочка, бай-бай, мороз снежком.